Никогда громко не храпите. Но почему нельзя храпеть? Сейчас я все объясню, а если ты считаешь этого котика хоть немножечко милым, то поставь лайк и подпишись на канал. Посмотри и на эту красивую собачку, ей очень грустно, потому что она болеет неизлечимой болезнью, и ей осталось жить всего пару дней. Пиши эмодзи сердечко в комментарии, если ты хочешь, чтобы она жила вечно. Ну а если ты все это сделал, то 100 ангелов будут вечность оберегать тебя и твоих родных от всех бед. Потому что ты можешь начать задыхаться во сне,